вот э, гидроборд у нас э, книжка раскладная в разобранном состоянии. Я вам хочу просто показать. Э -э, мы часто говорим о том, что вот люди покупают гидроборты, приезжают поставьте нам. Э -э, вот ситуация примерно похожая. Вот люди купили гидроборт, э, поставьте его нам, отремонтируйте и поставьте. Вот, чтобы вы понимали, вот здесь наверное ремонта будет где-то в районе полторы тысячи долларов. Мы его разобрали, он мертвый по всем вопросам. Пальцы, втулки, в штоках мертвые, проводка. Вот она как бы в таком состоянии. Все подкисленное, на изоленте, на смотках. Трубки железные шланги. вернее, Это все шабое, все убитое. Вот оно как-то вычищается, приводится в порядок. Ну станция вроде слава богу живая. Сейчас пойдемте я вам покажу лопату с этого всего дела. Вот реставрация лопаты, потому что это раскладная, выдвижная книжка. Вот, вот это все отреставрировали, отреставрировали этот весь алюминий, чтобы это все четко работало. То есть вот так вот иногда бывает, что мы приехали, сделайте нам гидроборд, поставьте наш. Вот, ну, вот у людей вот такой вот попадало получилось. Поэтому прежде чем покупать гидроборт, либо наберите нас, мы проконсультируем, расскажем хотя бы самые элементарные вещи, которые вам нужно посмотреть. Мы не против того, что вы приезжаете со своими бортами. Но хотя бы наберите, мы вас проконсультируем, что визуально хотя бы можно определить э, по гидроборту. Потому что не всегда есть возможность лежачий гидроборт на земле подключить, проверить. Но визуально есть критерии, по которым хотя бы можно какие-то моменты посмотреть. Чтобы у вас не получилось, как с этим. То есть приехал полный труп, э, и вот его сейчас надо восстанавливать. А это как бы стоит деньги, деньги ваши, не наши. поэтому а, вот такая ситуация. Поэтому прежде чем покупать гидроборта, повторяюсь, обязательно наберите, мы вас проконсультируем, это бесплатно.